Оксана. Я тут уже живу четыре <laughs> роки. Так, ладно. Я тут страшный сторожил. Да, это наш стол. Сегодня он немножко постраждал, потому что на него я хотела встать и закрутить лампочку, но мне это не удалось. <laughs> и вообще, привет передаю всем, кому знаю. чему то почему-то по-москальски говорят, я не знаю. Скально, вы чувствуете Это наша комната. Это неизвестно чья полка. Многие жители нашей комнаты боролись за место под этой полкой. Некоторым удалось даже обжить место на ней. Это наш подоконник. Здесь никто ни за что не борется, все кладут все, что могут. Вот у нас здесь коробочка, фотографии, которые без фотошопа сделаны, какие-то подозрительные баночки, вата, иконы, львы, череп, мочалка, мочалка очки. очки, гребень, какие-то дивные штуки. Вот зеркало, вот и я. Привет! Да, еще какая опять какая-то дивная штука. Иконы, иконы. Как видите, иконы нас все-таки пере, э, перевожают. Яйца, писанки, начнения, на которых стоят какие-то подозрительные поперчики. Даже могу показать с чем. Но, внимание! Если вы не готовы видеть эту женщину, та-да! Это женщина. И, конечно же, как же, какой подоконник без. Вишака, подсвечники Отдыхай. и главное басоножек. ножек а кошелька кошечка, карандаша для глаз. Короче, этих самых наушников, которые уже, конечно же, не играют, потому что шнуры оторваны. Поехали дальше. Кулечки, кровать, лампочка. Про эту полку можно долго рассказывать, но мы пропустим, потому что пойдет весь день, ночь. Вот там интересные вещи. Фотографии самых красивых девушек мира. Э, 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 за версией журнала Vogue. Или Максим. Да, еще в нашей комнате жил тот самый Джонни Депп и в детстве Пабло Пикассо. Эль Греко? Эль Греко, да, Эль Греко, да, был. Ну и, конечно же, набор сумочек на каждый день. На каждый день выбирай, который хочешь. Даже есть с собой, с зеленью, с Кришной где-то было, с сердцем. И такой очень милый мешочок с собачкой. Пол-литра, конечно же, одна, вторая, наш любимый. Ну и сейчас приготовьтесь. <аз quello> <ес> <сalte> <сalte> это наша кухня. Может, даже заглянуть в холодильник. Что у нас там? О, это нечто! Левкасс, разные таблеточки. Да, закроем. Под стол мы не будем лезть, Можем что это слишком И заглянем сюда. Ой, таракашка пробег. Беги скорее, пока не убили. О, это такой стойкий... Блин! Что-то упало. Такой стойкий запах черной соли. Жаль, что вы не можете слышать этот запах. Ну и... Какая комната без тазиков, которые в нашем случае находятся над кухней. Их ряды выставили мне в полном количестве. Где зеленый? На кухне. Ну что ж, пойдем на кухню. Конечно же, как наша кухня. О, тут и зеленый тазик конечно же, умывали, как всегда чистый, какие-то дивные едла здесь лежат в крови, кажется. Ну и, конечно же, наше время выходит левкас, какая же кухня без левкаса, чайничек, ложечки. Ну, и это грязная посудина, которая уже здесь находится около 150 лет. Белый, неизвестно чей, а, белое неизвестное чье полотенце. И Оксанкин рюкзак. Все, заходим домой. Мы еще можем зайти в туалет. Но это уже тихо, потому что люди подумают, что я психически больна. Вот туалет на самом-то деле очень даже чист, как на сегодняшний день. Бывало и хуже. Даже горит лампочка. Все прекрасно. Почти пустое ведро. И, конечно же, вода, которая сливается в разные вещи. В унитазе. Ну что ж, это наш коридор, нерабочий лифт, батарея, на которой я очень часто сижу, курю свои карандаши и мусорное ведро посреди комнаты. Опять Оксанка, помаши рукой. Все. Все. Было интересно. До свидания.